Fue un éxito sobre mi espalda y No, ми дуже раді, що сьогодні ми приймалися, а так, як сказала, до справи сім'ї нашого відпотягу. І це місце, що батьох в області. Справді, вона задавала усі наші події, а саме головне, вона <говорити> готувала те, що нас було головне. Це саме дорога. ora большие классы классики. Для вас снял тур Кадыров наш басейст Андрей, наш гитарист Юхо, наш кахунист Роман, Короче, это шарванский народный инструмент. Это просто тумбочка. И наш керник Расим Багиров. Ну, и наш вокалист Сашко. Народный страны. Обожаю. Вы знаете, я ехала в этот поезд, была куча припон, куча проблем. Все решилось, и самое главное, то, что произошло, наверное, там. Наверное, каждый из нас, кто ехал, ну, были сомнения, были страхи. Потому что вот я лично за все время войны, покоя бесконечно, мешки на передовую, общаясь с ребятами, я просто не имела возможности выехать. И вдруг такая поездка, она была безумно сложная в физическом и эмоциональном плане. Но все страхи касаемо общения там, на Донбассе. Они развеялись в пух и прах. Я видела глаза детей. Я работаю с текстилем. В одну школу зайдя, я увидела три девочки, остальные мальчики. Я со своими тряпочками, иголочками, ниточками. Я не знала, что говорить дальше. Я сказала. Работали сто процентов. Я очень благодарна всей команде, а епотера за бесконечное тепло, за громадный талант, за умение преодолеть амбиции, обиды, какие-то несостыковки, потому что многие вещи решали прямо там, по ходу. И мы это все делали. Я помню каждого. Сейчас я это уже Я могу сказать, что благодаря вашему общению этого пользы, почему-то да, мне я думаю, что не было очень удобно. Я прошла это. Я думаю, что может быть частичка вот моей души, моего тепла, которое я отдавала вам, она тоже где-то в чем-то вам помогла. И самое главное то, что Работа, которую делала моя команда, я и девочки из Харькова, Света и Оля. Она, ну, такое рабочее название было «Мы строим город». Я могу сказать, что она имеет уже другое название. Мы строим страну, мы ее сшиваем. Спасибо, Спасибо. вам всем огромное! просто на ура. Мы еще потом там чуть-чуть победу праздничали. Хороший Хорошо Вот очень они правы. я вас прощаю. Провожали уже хорошо. хорошо. Да. И гимн пели. До этого как стояли. А потом, а потом все дают после этого. Ну да. Они а знают, что нас Пока нет. Я как в основном за правоту перебывало. И фраза «Хахли, пана ехали мириться». Все серьезно? Да, было. Фамилия? Да, там хлопчик маленький, мы понимаем, что они обрывали его батьки. И ничего, хахли приехали, помирились, и в итоге цей хлопчик сел и разом с нами, вот только на сцене, и спевал по в Украине. Caniche. Claro. Claro. É.